Ну, а теперь пора второй листочек оторвать. Давайте, мама, кто-нибудь нам оторвет листочек. О, какой лепесточек, здесь? Синий лепесточек. А он, знаете, что мне шепчет? Он говорит, что цыпленок потерялся и совсем один остался. Присел, Лёшка присел. Утром солнышко проснулось, всему миру улыбнулось. Желтый маленький цыпленок вылезает из пеленок. Я. Лёшка. Я маленький цыпленок. Вы как маленький цыпленок? Мама нас уезжала, телевизоры нас Альмира. Какая солнышко искать свою маму потеряла. Подружка. Если папе поможет, маму я найду. Побежал цыпленок. Побежал цыпленок и на зеленой. На зеленой на опушке повстречался он с лягушкой. Ты куда бежишь, цыпленок? Что? Тот бежал, сломал лыж. Я? Я сегодня потерялся, совсем один остался. Ты сегодня не меня будешь, мамочка моя. А ты не мой ребенок, желтенький цыпленок. А мои? Ребятки зеленые. И кушатки. Побежал цыпленок дальше, и у белой березки повстречался он с козочкой. Побежал цыпленок дальше и видит большое луже. Хрюшка розовенька у нас. Цыпленок, ты куда теплое зашло, малыш? Я сегодня потерялся, еще вся родина остался. Ты с собой на любви не будешь, мамочка моя. Ты не мой цыпленок, желтенький цыпленок. А мои ребятки, розовые полосятки. Опять не та мама. Побежал цыпленок дальше. Видит? Идут цыплятки, а с ними мамочка хохлатка. Ищет цыплёнка. Посмотрите, вот я, папа и мамочка моя. Ты? Куда пропал цыпленок? Крепослышный мой ребенок. Мы тебя везде искали, все дорожки истоптали. Слушайся всегда, и придет тогда беда.